Давайте спортсмен с пошумим. Калининграда. Иван, всем нравится, все хлопают. Техника у Ивана. На помост Хоть учебник приглашается носи. Иван Пичкуля. Две штанги, 39 килограмм. Харизматичный спортсмен. Харизматичный. Так, Пичкуля. Так, смотрим, Иван, заключительный подход. Дыхание, ждем команды старт главного судьи. Вот то, что есть. Бороться! Да, вот это идеальная Уверенно, техника. Вот это уверенно, идеальная угол техника. 100%, вес взгляд. Доволен Иван. 370 килограмм. Любой бы на его месте был доволен. О, Бодрые, ребята, бодрые. 225 килограмм. Бороться. Молодец. Молодец, Иван.